Мы работаем на ГП «Благодатном» официально. Значит, произошла следующая ситуация. Неоднократно приезжали вооруженные группировки, запугивали людей, разборки, поля, все остальное. В итоге получилось по последнему разу. Приехали, забрали у нас одну машину, хотели вторую забрать машину. Не получилось, забрали. С мачетами, с оружием. То есть все как положено. В итоге Нанесли ущерб примерно где-то полтора миллиона гривен, порезали шесть колес, одно колесо стоимостью около 200 тысяч. Потом в итоге была стрельба, пострадал директор фирмы, отец его, стреляли в него, не попали, слава богу, на машине был, потом пострадали, остановились, избили местных людей, избили директора, его отца и скрылись. Группировка была из пяти машин. В итоге разобрались, это не э, Азов, схидный корпус.